Михаил Саакашвили всегда славился любовью к женщинам. Целый выводок любовниц, которые молниеносно взлетели по карьерной лестнице, он оставил у себя в Грузии. Сейчас же горячий грузин, обосновавшись в Одессе, окружает себя украинскими красавицами. Для своих юных фей он не жалеет ни государственных денег, должностей. Как симпатичные заместительницы и сексуальные помощницы помогают одесскому губернатору править областью. Секретные материалы расскажут о молодых дарованиях, которые за красивые глаза получили высокие государственные должности. Теперь в Одесской области для успешной карьеры чиновника нужно немного. Для мужчин быть грузином, для женщин быть просто красивой девушкой до 30. Знакомьтесь, это Юлия Марушевская, заместитель губернатора Одесской области. Поздравляю Юлию Юля была э, Юля была лицом украинского Евромайдана по всему миру. Красавица, спортсменка, патриотка, активистка. Что еще нужно для должности замгубернатора? губернатора? Я верю, что молодые, не молодые, але... но эксперты, наполегливые люди, которые верят в изменения в этой стране, присоединяются к нашей команде. Нашел губернатор себе нового красивого зама в интернете. Она записала знаменитый клип, и потом она по всем телевидениям мира. Так я познакомился с ней по стилю экрана. Вот этот ролик, который, по сути, и сделал политическую карьеру девушки. Я Киев. Мы цивилизованные люди. У зв'язку з цим відео я дуже багато мандрувала світом. І От в одній з таких своїх поїздок, коли я зустрічалася з українською діаспорою в Нью-Йорку, і ну, ми тоді збирали кошти для, для допомоги м Україні. Вот. и в одни из таких поездок мы вернулись, познакомились с Михаилом. Юлия Марушевская уверяет, после этого ролика украинские политики к ней выстраивались в очередь. Но она выбрала его. Когда он что он приезжает, сразу говорит, что там, ты там не сможешь отмолвиться. Но, как выяснилось позже, Місцеві активісти знайшли не соответствие в біографії Марушевської, девушка солгала о місце свого рождения, щоб иметь причасне з кадесі. Ніяких гарвардів, кемріджів не було. Родом не Татарбунарського району. Досвіду роботи з інвестиціями і іншими фантазійними речами немає. Перше місце роботи Одеська ОДА. Но не Марушевской единой. Новым пресс-секретарем Одесского областного управления МВД стала 28-летняя модель Анна Пенчева. В теплое место с гособеспечением молодая барышня попала прямо из эфира телеканала «Одесса Фэшн Channel, где она вела модные новости. Саакашвили всегда любил помогать красавицам. Шлейф любовных историй тянется за ним еще со времен правлений в Грузии. В 2005 году вскружить голову президенту удалось ведущей грузинского телеканала 20 летней Алане Галоевой. И от чуда прямо с экрана она попала в кресло пресс-секретаря президента. Также грузинскому матчу приписывают роман из певицей Софони Жерадзе, которая представляла Грузию на Евровидении 2010. После знакомства с президентом она забросила пение и отправилась работать в МИД Грузии. А еще одна эстрадная дива Грузии Нина Цкриляшвили оказалась в Министерстве культуры страны по протекции президента. А это Вероника Кабалия. Ее карьера мгновенно вознеслась на политический небоскон Грузии летом 2010 года. Переехавшую из Канады никому неизвестную молодую женщину, парламент страны утвердил на должность министра экономики и устойчивого развития. Почетное место в списке заняла и министр по исполнению наказаний и юридической помощи Хатуне Калмахилидзе и бывший замминистра иностранных дел Грузии Нино Каландадзе. Назначенные за правлением президента Саакашвили чиновницы-красавицы так и не блеснули в Грузии какими-то политическими достижениями. Теперь Михо обсаживает красивыми цветками свое политическое окружение в Одесской обл. администрации. И поливаются эти цветки из госбюджета. Ведь главное, чтобы красиво.